Доброго времени суток. У нас рассвет начинается. Все стекла замерзшие, особенно задние. Это не покрыто инеем или паром. Оно вот все как не замерзшее, изморозью покрыто полностью. Такая я вот сижу, деловая, в шапочке. Фонарик там намешает, да, видно? Блестит вот здесь, да, все. Сейчас уже погреечку включу. Буду звонить Захару, чтобы поднимался, одеваться надо ему. Сейчас мы в школу едем. Время у нас 7:15 почти. Ой, холодно. Ветер сильный. Ветер до 25-28 метров в секунду. И температура воздуха у нас где-то 7-8 градусов. Сейчас посмотрю, что-то я температуру не глянула, сколько показывает у меня. Датчик тут не работает. Ну ничего. До встречи. Друзья, я сейчас посмотрела. -9 показывает. И такое ветрюганище. Ужас какой-то. Я вам передать не могу, как это все обжигает у нас. Вот чем у нас плохо, это вот этими ветрами, вот такую холодную погоду. Ну, что теперь? Летом мы мучаемся от жары, а зимой вот от этих ветров. Кошмар, конечно же. Собачка моя гуляет. Выбежала. Всю ночь на кровати проспала у Захара. Наглая морда она. Прогреваю машину. За Захариком собралась холодрыга. Я вам передать не могу, холодрыга какая. Но солнце светит, погода ясная, небо ясно. Видно, что вот солнышко светит прям ярко очень. И вот руль тепленький на солнышке. Вот тут я пробую, он тут тепленький. Хороший, пока машина греется. Вот оттуда поедем мы на карточку кинем денег на проездной. Заберу я посылка, мне в СДЭК пришла. В компанию СДЭК. Не так чуть-чуть рассказала, звучит. Вот оттуда мы заедем, хлебушка купим и до дому. Потому что к 3 часам мы поедем на компьютеры. Захара отвезти нужно. И в 5 часов у нас репетитор будет по математике. Решили немножко взять несколько уроков для пробы позаниматься. Немножечко у нас про то, что мы пропустили, математику не догоняем. Русский хотя бы правила учим, все переписываем. И все остальные предметы, параграфы читаем, пересказываем, что нужно выполнить, выполняем. И пока все. С математикой намного сложнее. Будем продолжать заниматься, учиться. Добрый день, дорогие друзья. Сижу, жду Захарика в школы. Возле школы ожидаю. У нас сегодня тепло на улице. Прям сижу в машине, как весна, да, вот раздетая. Я куртку сняла, мне жарко на солнышке. А так на улице -7, -5, и ветер продолжает у нас дуть. Вот. Так что такие вот дела. Пока новостей никаких нет про пожар, который был. Расскажу, что мы с Захаром все закончили лечение зубов на прошлой неделе, в пятницу мы были у стоматолога. 2 корня удалили и зуб 1 полечили. И все. Вот у Захара оказалось, это дешевле, конечно, стоит, чем у Дани. У Дани мы продолжаем лечение. Я на этой неделе буду записываться к врачу уже, потому что 2-я неделя идет лечение это нам нужно к ней попасть, чтобы она посмотрела, как его сейчас лицо выглядит. И еще нам к аллергологу надо на понедельник обязательно записаться, так как у нас уже все заканчивается лекарство и курс. Он сказал в начале декабря, как бы до середины, и ко мне на прием. Пока вот такие вот у нас дела. Ой, только увидела, дом там строят. Не видела. Давно я тут не останавливалась. Что еще? Сестре колеса передала через родственников.
Учительница к нам приезжает, к Дане. Поэтому Даня занимается. Ну а так, пока на сегодня все. Сейчас приеду, буду компот сварить надо и гренки сделать, а потом за Захариком на занятия. А, вот что еще хотела сказать, что мы с Захаром-то мы советовались. Мне вот так, руку можно я так буду держать? Это, заниматься начал он еще сейчас дополнительно по математике. Недорого, хочу сказать, недорого. В час 300 рублей это со студенткой, но она ему вчера объяснила достаточно хорошо. Он понял, как делить шестизначные числа. Вот у него получилось, потому что у него проблема была с нулями. Я уже забыла, как это все считается. Ну и задачи. Как раз мы решили, что они сейчас будут проходить эти темы, которые снова идут, и потихонечку затрагивать те, которые с начала года, чтобы увидеть, есть ли пробел или нет. Может, она подготовит какую-то самостоятельную, и он будет рассуждать, что, зачем нужно делать. Ну а пока вот ожидаем. Но бутерброды сегодня будут. У меня уже их ждут. Я вчера уточку запекала. Четвертиночку. Как раз мы все поужинали. Было хорошо, вкусно. И вы заглядываете к нам на огонек. Будем чем-то угощать вкусненьким. Вот, друзья, моя шапочка. Вот так она выглядит. Вот так я в ней выгляжу. Мне нравится. Вот так выглядит шапочка. Вот так у меня получился шов. Вот так он выглядит внутри. Все у меня сошлось. И вот так она на самом деле. Я буду приступать, дорогие друзья, к одному проекту. Это нежнейшее кружево персикового цвета, персиково-бежевый цвет. Сетка бежевый цвет. Очень красивая и нежная. Очень. Я от него балдею. Просто балдею. Хочу еще вам показать. Вот с бирюзовый рисунок переливается, вообще обалденный. Вообще на теле так будет красиво смотреться. Вообще красота. Вот это я буду шить. И черная сетка. Спасибо. Спасибо за такую посылочку шикарную мне. Будем стараться. Мура, Мура, тебе так удобно сидеть? Ну, а? Вон они. Вторая. Вон третья. Мыха спит. Каштанка лежит, охраняет еду. А это сидит Матильда у Саши на коленках. Эй! Я не я сплю без трусов, да? Да что ты так боишься? Ну,